Вот кое-что, чтобы скрасить бесконечность. Запиши знаменитости, которые считались геями. Я никогда не думала, что мы повернемся спиной к друзьям при первом признаке беды. Теперь все они сами по себе. Какой же ты христианин? Будь у Христа пистолет, он был бы жив. Скоро придут толпы неподготовленных. Не смотрите им в лицо. Это может вызвать чувства и эмоции, которым не место в цивилизации версии 2.0. Я решил эту проблему. Через этот модифицированный прицел все лица кажутся опасными. Зачем нам в них стрелять? Предпочитаешь резать? Нет, я хочу помочь тем, кто не подготовил.